Друзі, ставте вподобайка, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Епічне відео варто подивитися, як жалюгідно виглядають громадяни ядерної держави, які усе ніяк не перетворять Лондон на попів. І нарешті усвідомили, що вони ніщо. Пише Вахтанга, Кіпіані, Мірні русські люди, які підтримували СВО, звертаються до головнокомандувача збройних сил РФ Путіна з доповіддю. Що й не страни на натовської техніки напала на їхню землю. Путін почув плаче виділив тим, хто став біженцем і отри. Домівки еквівалента не жарт. три тисячі гривень. Інджой. телеграм-канал Допропом сти пише, що ОМОН відмовився розганяти мітингувальників та виконувати наказ Кремля, оскільки у них всіх, ха саме сім'ї, стали біженцями. Нарешті війна докотилася до Росії повною мірою. Далі Мови оригіналу звернення ще один блогер, представник Нацменшин, також росіяна, розносить окупантів. Тролиця що ж тепер делать? Що ж тепер делать? Суджит вам подсказывает, то есть житель того населенного пункта, куда зашли украинские войска на территории Российской Федерации. Во-первых, исправляться. Вот, смотрите, да, тут уже флаг висит Укроповский. украинский, вот так вот. Теперь нужно исправляться. Я понимаю, что сейчас э, в Курской области, ну и там далее везде, где ВСУ, там не работает интернет, скорее всего сейчас, и вы не увидите это видео. Но вот те, кто живут чуть дальше от Курска, чуть ближе, тот же самый Белгород, слушайте внимательно. Тех ребят, которые уже встретились с ВСУ, теперь не укропы, а украинцы, теперь не хохлы, а украинцы, теперь не нужно орать это там гребаное, не гребанное. теперь наши братья славяне. Все, времена теперь другие. В любой момент, оказывается, к вам в дом может постучаться э, какая-нибудь ракета от ВСУ, а может быть и сам лично какой-нибудь солдатик э, с ВСУ и скажет вам, здравствуйте, вы не писали гадости в ТикТоке, и тут придется уже, ну, как бы, либо брешить, либо сказать правду и быть наказанным. Это ведь вам не шуточки-уюточки, да? Есть те, кто готовы ко всему и могут спокойно вести свой тикток-канал на миллион и говорить правду. А есть те э, хмырчики-чмошнички, которые только за гаражом могут сидеть, и это эти укропы, эти укропы. Что вам сделали эти укропы? Как сказал этот суджиец, правильно, между прочим, сказал, золотые слова. Если свои не смогли защитить, тогда, может быть... Украинцы смогут, а ведь действительно украинцы смогли защитить свой народ от второй армии мира. Как вы думаете, если украинцы сейчас захватят Россию, кто сможет попереть на Россию, если она будет под украинским флагом? Никто, потому что украинцы своих защищают даже при тех условиях, что нет оружия, нет патру, даже у них вот просто стрелять было нечем. Да какие там патроны, даже не из чего было стрелять. И то, они смогли защитить свой народ. А Россия, при всей своей мощи и бахвальстве о том, что они борются с США, они не могут защитить своих приграничных зонах. Те самые регионы, а, ну там же дондоновцы сидят. Эй, да чё, давай извиняйся, давай, чё, мы, мы не сидим за этими срочниками, мы сидим спереди. Мы сидим спереди, но когда зайдут в СУ, мы побежим. Вот, да. Вот и дондоновцы себя проявили. Сразу убили. Они же защищали вас. Поверьте мне, друзья мои. Я этих ребят знаю. Да, и они уже давно себя проявили. ВСУшники не просто так. Они, знаете, вот кучу сразу дел совершили, зайдя именно в Курск. Сейчас все гадают, куда они идут. Катамки идут они. И, или они пришли дондоновцев тут раздраконить. Или они просто хотят снабжение отрезать. Или что вообще они сюда зашли. То есть там цели дохренейшие. Сейчас будем гадать, что они там делают но одно они уже сделали, они показали всему миру, а тем более российским э, гражданам, как сильно их будут защищать Дондоновцы эти кротые бородатые парни, как они вас будут защищать? Убегут нахрен! Они срочников оставили под удар. Что думаете, вас не оставят что ли? У срочников хоть оружие было, у вас ни хрена нет, они вас вообще тем более бросят, вы никак не можете помочь, понимаете? Срочники бы хоть стояли, отстреливались бы вместе с ними. Нахрен им такое не нужно, им бежать надо. Да, так что теперь у вас все должно меняться. Комментарии очень аккуратно нужно писать. Вы же знаете, как сейчас все работает, как быстренько все люди находятся, как айпишники, не айпишники вычисляются. Будьте аккуратны со своими записями, будьте аккуратны со своими словечками. А уж тем более, когда видео записываете и говорите, что оказывается, в суд же уже висит э, хохля Ой, <coughs> украинский флаг. Торгнення близько тисячі українських солдат у Курську область продемонструвала крихкість російської оборони. Це перший випадок після другої світової війни, коли армія іншої країни вторглася в Росію, повідомляє Блумберг. Російський диктатор Володимир Путін вже вимагає пояснень від армії та ФСБ про це демонструє крихкість оборони російського кордону, адже більшість російської армії задіяна у штурмах на Україні. І це також підірвало ретельність створення кремлем образу Путіна як захисника простих росіян. існує безліч торі, чому українська армія здійснила цей наступ від спроби захопити. Території потенційну розмінну монето у майбутніх переговори з Москвою до тактики відволікання, щоб позлапати тиск на розтягнуту оборону, натомість війна, яку він розпочав в Україні, тепер все більше прикидається на Росію, де люди в прикордонних районах живуть під постійним ризиком обстрілів, а безпілотники завдають ударів по ключових промислових об'єктах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам до зустрічі. Друзі, ставте вподобайки. пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!